В 1-8 финала самый сильный соперник, я считаю, попался у нас. Надо сказать, что прям... в прошлом году я просто напоминаю, что команда играла в финале 4. И в самом финале она <coughs> проиграла в Барселоне. Это говорит о многом. О очень сильной команде. О очень сильных игроках подобранные реки можно сказать, что это сборная мира. Это не только лучшие игроки в своих сборных, но они и призеры, и чемпионы мира, и Европы, Олимпийских игр. Поэтому мы знали, против кого играли и хотели как можно лучше сыграть. Да, нам первый тайм по счету более-менее удалось ничья. Но в начале второго тайма сопернику удалось оторваться благодаря нашим позиционным ошибкам, пару свистков, непонятных для меня, сделали в начале второго тайма разрыв преимущества Вешпрому, благодаря их опыту и классу игроку они сумели удержать этот разрыв в счете до конца игры. Если тренер Вэшпрома говорит, что всегда тяжело на выезде играть, то мы на своем опыте знаем, что такое Вашпрема в в их родном зале играть с их болельщиками. Но будем готовиться. Да, все-таки еще не в нашу пользу, но игроки приобретают опыт международных встреч. более в этой стадии уже кубковая система, проиграл, вылетел. Поэтому многие игроки еще больше опыта приобретут. И я думаю, что для нас все-таки сезон будет успешным, так как мы начали международные игры в сентябре и продлили их аж до конца марта. Почему я это говорю? Потому что все-таки фаворит в этой паре, в нашей фаре, был в Эшпре. Просто мы хотели более удачно сыграть. Еще раз повторюсь, что такие четыре мяча – это немножко на Амата для домашней игры, чтобы надеяться на, успешную, на успешный результат на выезде. Ну, однозначно все знали, что это будет тяжелейший матч для нас, потому что команда Вэшпрема одна из, как я считаю, да, ну так и есть сильнейшая во всей Европе, вот. Поэтому мы очень много готовились, очень много разбирали Вэшпрем. И я считаю, в первом тайме мы более-менее справились, потому что играть на равных ну с такой командой я считаю многого стоит, вот. Но во втором тайме Немножечко допустили ошибок в защите, получился разрыв. Ну и потом пытались догнать, ну как бы немножко не сложилось. Вот. Но мы, естественно, руки никто опускать не собирается. Будем биться, ехать и пытаться отыграть в Венгрии то, что проиграли здесь. Вот. Поэтому соперников благодарю за прекрасную игру. И нам удачи в следующем.